Еще одна участница нашего забега – это Катерина Квит. Она свой бренд создала в 2012 году. Я видела несколько ее э, работ уже до этого. И, по большому счету, это такая особая мода. Не каждая, как мне кажется, девушке подойдет э, такая одежда. Но, в принципе, почему бы нет, очень носибельная. Катерина Квит сего разу пропагует раскутую элегантность и Модели дефилювали подиумом у монохромных миди-сукнях, элегантных вручных костюмах и объемных пальтах. Молодые дизайнеры, пожалуйста. Здесь же самое главное ⁇ это креатив. Купите ткань хлопок за 5 гривен, раскрасьте его какой-нибудь сумасшедшим принтом, сами сделайте хендмейд свой принт, и это будет смотреться намного оригинальнее, идейнее и стильнее, чем вы просто купите правильную желтую ткань. А главным акцентом коллекции стала лакована шкира. Это эко-кожа, это заменитель кожи, но это не дермантин, как привыкли раньше. Это новый материал, который дышащий, просто он заменяет кожу в цене и в своих качествах. Ее легче носить, ее легче стирать. Простота крою, поєднання кольорів, зручність, елегантність і така жіночність мені дуже було цікаво і до вподоби до душі. Я вважаю, що наша мода, наші дизайнери українські в них дуже гарне майбутнє, і ми дуже гарно рухаємось. І, взагалі, вони достойні визнання всесвітнього. А ще наступної осені на думку дизайнера об тренді лаконічні аксесуари, скажімо, просту трикотажну сукню прикрасти лакованим паском, а з брюшними образами чудово поєднаються головні убори і туплі лофери. Ну красиво, ну красивий силой, дорога ткань. Ну от що пришили цю лайкову кожу, оділи ту кепочку і все Ну, извините мене, не удивили, не куплю я это платье. Все это мы можем купить в H&M, где угодно, за совершенно гуманные деньги. Молодой дизайнер не имеет права показывать тренд, который уже юзается минимум три сезона. Это моя профессия. Сегодня девушка Блонда и Андре Тан обговорюють коллекции молодых украинских дизайнеров. Кто варте місця під сонцем в украинському фэшн-бізнесі? А кто зовсім не вразив нашого эксперта. Четвертый наш экземпляр – это т Моска. Итальянская такое название. Да, итальянское да? название. на Undertан. А, Боже мой! Но я тебе хочу сказать, что я являюсь клиентом этого бренда, потому да? что мне моя подруга и товарищ, который тоже их клиент, она мне подарила несколько их свитеров. І То я вже качественне тебе да. хочу скажу. Я прям смотрю мені хотілося сказати, ущипніть мені, ошіпніті там що я сижу да, на показі в Мілані, на показі Максмара. До вашої уваги одна із найпрактичніших колекцій Ukrainian Fashion Week. дизайнери представили теплий трикотажний одяг і влучили просто у яблучко. Не варто бути стилістом, щоб без проблем застосувати ці теплі кардигани, жакети та светри у повсякденному гардеробі. Мне нравится эта индийская тематика. Это тренд, да, такой. Мы решили из этого сделать мега тренд. Мы долго трудились над этим, чтобы все люди полюбили наши вязаные вещи, наши мухи, которые везде представлены в коллекциях. Всех этих мух, пчел, все это мы видели уже непосредственно у Наполеона на его каптанах а, э, да. и так далее. То есть эти, скажем так, символы очень часто культивируются в истории костюмов. Поэтому на самом деле, ну, стоило бы что-то поискать, порыться, скажем так, в истории костюмов. У них был показ сегодня очень классно. Мне очень нравятся такие безумновязанные вещи. И такие сетера были классные, музыка была классная модели Все-таки рыжие было очень интересно и классно. Я думаю, мы увидим это на наших модницах в следующем году. Мне очень понравилась коллекция. В'язані речі легко поєднати із будь-якими силуетами та фактурами. Однак тим, хто мріє про тотал лук из подіуму, варто придбати шкиряный одяг. Очень хорошие качественные кожаные платья с этой вышивкой. Я думаю, что они однозначно продадут всю коллекцию.